Чи існують сучасні гаджети, які допомагають обрати майбутню професію? На жаль, чи на щастя, здається, що ні? А от важливу роль у виборі традиційно відіграють батьки. Психологи ж наголошують, що починати розмовляти з дитиною про майбутню професію треба не в 11 класі, а з дитинства. Як визначаються з професією героя нашого наступного сюжету? Дивімося? Не люблять свою роботу 90% українців. Це дані останніх досліджень. Утім, такі показники не лише в Україні не працюють, а мучаться більшість людей у всьому світі. Єві 12, вона навчається у шостому класі і понад усе в майбутньому хоче мати улюблену професію. Ким саме стати, єва ще не визначилася, але ідей має чимало. Ще було два назад вона говорила, я буду дизайнером, я буду обіцять дізайнером, улікалася лісування, мені добре. Потім німному рісування забросили, і от тепер що не случається. Кожен раз, то вона хоче бути хіміком, то вона хоче бути якимсь там декоратором чого-то, то вона хоче бути журналістом, то ще їм там. Єва надзвичайно творча дитина, і хоч батьки не збирають. Ця диктувати дівчинці ким бути, вона все ж таки бере приклад з тата й мами, які працюють на телебаченні. Сьогодні їй хочеться спробувати себе в ролі журналіста. Словом, з професією Єва визначається, але точно знає, що вона повинна приносити радість. Я десь читала, що тобі необхідно вибрати роботу, яка тобі подобається. Ти не будеш працювати ні одного дня. Артем у свої 12, таку роботу для себе вже вибрав. Хлопець 8 років наполегливо займається плаванням. Ані канікули, ані вихідні не привід для того, аби не встати о шостій і пропустити тренування. Я вже прыг, мені це не тяжело. Я хочу завжди на плаванні. у майбутньому. Артем бачить себе тренером. Парубок мріє поєднати улюблену справу і професію. А це Маргаритка, їй п'ять. Вона поки що хоче бути і артисткою, і художницею, і мандрівницею. І батьки роблять усе, аби дівчинка, хоч у грі, випробувала усі професії. Як же діяти батькам, аби їх дитина в дорослому віці не потрапила в тих 90%, які не люблять свою роботу? Як розпізнати, до чого схильна малеча, та як допомогти дитині обрати професію, яка буде приносити задоволення? Психолог Лесь Ковальчук, студия Синдан. Доброе утро. Доброе утро. Итак, каждый родитель, это мы с Мариной, я думаю, что большинство наших зрителей, конечно же, задумываются, в какую отрасль, куда направить таланты своего ребенка. Скажите, в каком возрасте нужно об этом начинать задумываться? Чем раньше, тем лучше. Таланты – это хорошо развитые способности. А способности – это хорошо развитая направленность. Направленность – это стремление к какому-то виду деятельности. И чем раньше вы начнете… Наблюдать за вашим ребенком, наблюдать а, за тем, куда устремляется его внимание. Вот там, где его внимание, вот там uh -huh. и происходит развитие. Ну, чаще всего ребенок развивается в игре. Uh -huh. Обращайте внимание на то. Какие виды игр он выбирает? То есть если он любит играть в доктора, все же задумываться о том, чтобы устраивать его медицинский. Не, может я думаю, это или да, да, да? Да? В основном ну. какие в какие категории игр он выбирает? Он может выбирать доктора, но играя в доктора, он может при этом разбирать какие-то инструменты, uh -huh. да? Uh -huh. Или он может общаться в этой игре, да? Через игру игра это форма, а содержание это то, как ребенок проявляется в этой игре, какую какую он выбирает роль, да, в этой Игры же предлагают много разных mm -hmm. ролей. А, и можно наблюдать даже за младенцем, как он реагирует на музыку, реагирует ли он на нее вообще, как он реагирует на человека. Из вашего ответа я да. понимаю, что в первую очередь нужно создавать благоприятную среду, для того, чтобы ребенок мог развивать себя, да. и мы таким образом могли за ним наблюдать, что же его больше угу. интересует и к чему он тяготеет. Вы абсолютно правы. Для того, чтобы выявить наклонности, способности и как результат хорошо развитый талант, потому что талант это хорошо развитые способности. Угу. Это на самом деле далеко не всем дано, это подарок Бога. Да? Для того, чтобы его выявить... Ведь нужно родителям убрать свои собственные амбиции по отношению к детям. Потому что если вы смотрите на своего ребенка и сразу назначаете его олимпийским чемпионом. Mm -hmm. А ребенок, например, любит рисовать, он любит музыку, он любит э, играть какие-то роли, то вы будете очень разочарованы, когда он не станет олимпийским чемпионом. Если я вижу, что ребенок неплохо, ну как мне кажется, рисует. Как мне правильно помочь ему развить этот талант? Предоставьте ему возможности развивать или углублять. Ребенок, у которого есть способности и направленность к какому-то виду деятельности, угу. он будет усложнять этот вид деятельности. Например, он попробовал рисовать, ему это понравилось, он будет просить все более, более сложные варианты для развития этого навыка ему захочется каких-то красок, ему uh -huh. захочется какой-то особенной бумаги, ему захочется каких-то особенных там трафаретов для того, чтобы рисовать. Откликайтесь на это, откликайтесь на то, о чем вас спрашивает ребенок, то о чем, то какие вопросы он задает, говорит о том, что его интересует. Наблюдайте за тем, где он чаще всего проявляет свое внимание, в чем он проявляет свое внимание. Там, где находится его внимание, там развивается его навык, способность и, как результат, может быть талант. Вот я как раз хотел, как раз хотел спросить, может, вы посоветуете нашим зрителям какой-нибудь обычный, простой, может, тест или способ, как определить вот этот самый, самый вот талант, о котором, о котором мы сегодня говорим, у вашего ребенка? Будьте готовы к тому, что в каждый момент времени он может выбирать разное, потому что если это творческий ребенок, у него ярко выраженные творческие способности, он будет выбирать все. Он будет пробовать uh -huh. все. И поэтому э, определение способностей талантов ⁇ это скорее э, длительный процесс наблюдения за развитием вашего ребенка, а не одномоментное решение. Вы что-то ему положили, он выбрал автомат, о, значит, ты будешь разведчиком. Yeah. А если говорить о более взрослом, более старшем возрасте, когда ребенок начинает чем-то заниматься и практически сразу бросает на пианино пошел бросил, на карате пошел бросил, на футбол пошел бросил, что это может означать? Это значит творческий ребенок. Но а чем-то он должен заниматься это? в итоге? Он должен перепробовать все, прежде чем он выйдет на следующий уровень развития. Он, дайте ему такую возможность. Это как раз характерно для творческих детей. Если родители а, внимательны к развитию ребенка, то и с детьми, и с родителями будет все в порядке. И на каком-то определенном этапе ребенок сам определится, скажет, расскажет или каким-то образом обозначит тот вид деятельности, как, в котором ему хочется углубляться. Он начнет его усложнять. Да, ну вот на моем примере. На гитару мне сдавали, ушел после этих занятий. Для пианино не играл на спорт, никуда не ходил. Видишь, нормальный человек вырос. Ну, так, в принципе. Неплохой. Дякую вам за разговор. Психолог Леся Ковальчук, дал наши запытания, а с недавно впервые.